под ногами, небо над головой, двигаясь уверенно, как стрелки на часах. Откуда не скажу, а куда не знаю сам. Я выкинул обратный билет, все мосты шок, времени на отдых нет. Мне не нужен пит-стоп, чтоб найти ингоку сначала. Нужно найти исток, меня легко сбить с толку. Но трудно сбить с толку, не жди, да я буду на рассвете. Пусть волосы мне развивает непопутный ветер. В этом сером городе я бодр, свежий светил. Вижу цель, вижу преграды, а как их не заметить? Я делаю шаг, делаю второй. Дорога под ногами, небо над головой. Двигаюсь уверенно, как стрелки на часах. Откуда не скажу, а куда не знаю там. Ну что ж, друзья, всем привет! Сегодня мы исполнили для вас новую песню группы The Hatters, которая уже успела понравиться многим, и мы не исключение. Она звучит очень легко, лампово и атмосферно. Мы, конечно же, постарались передать это настроение в нашем кавере. А гость сегодняшнего выпуска – Вилена Гореева. Ссылку на ее инстаграм вы найдете в описании под видео. Также подписывайтесь на мои соцсети, вступайте в группу ВК, буду рад. Все ссылки также в описании. Ну и как обычно, подписывайся на канал, ставь лайк, нажимай на колокольчик, чтобы ничего не пропустить, оставляй комментарии и самое главное, оставайся со мной, ведь дальше только больше. Пока!